Абун як головна страва на сніданок та вечерю. Таку дієту нещодавно випробувала на собі 24-річна студентка Вікторія. Утре їла арбуз і могла випити кофе. Днем питалася це була або риба, овощи, або салат. Ну, не поздній ужин заміняла арбузом. Дівчина каже: завдяки такому солодкому раціону не відчувала себе голодною, натомість впевнена, очистила організм та ще й схудла. На протяженні двох тижнів придержувалась такого питання а, і е, регулярно займалася спортом. Практично каждый день, поэтому собственно, мне удалось избавиться от двох кілограмів за две недели. Осінь найкращий час для схуднення, вважають деякі дієтологи, адже багато продуктів цього сезону максимально насичені вітамінами та корисними елементами. Серед найпопулярніших осінніх дієт так звані гарбузові, яблучні, бурякові, морквяні та капустяні, автори цих дієт пропонують їсти овочі та фрукти протягом усього дня вареними, запеченими або свіжими. Але часто такі дієти мають і протипоказання, тож перед тим як почати боротьбу із вагою, варто порадитися з медиками. Часто весною осінню загострюються особливо захворювання шлунково кишкового тракту. І якщо людина можливо не зні що в неї проблема припустим шлунком, починає е, користуватись дієтою, вживати в великій кількості сирі овочі фрукти. Це може привести до загострень. Але й попри дієти, скинути зайві кілограми восени для багатьох людей непросто, адже організм у цей період вже налаштований на похолодання і будь-що намагається утеплитися за рахунок додаткових кіло, збільшує апетит ще й осіння депресія, до якої схильні чимало українців. Тож, щоб зберегти красиві форми, передусім відмовтеся від шкідливої їжі та частіше гуляйте на свіжому повітрі. И вот сейчас Снедан Куздин пришел, ликар-терапевт, Борожна Элина Владимировна. Вам здравствуйте. Доброе ранку. Здравствуйте. А, вот посмотрите, что творится вот в нашем сюжете. Героина села на арбузы, в хорошем смысле этого слова. Это такая вот диета. Тем не менее, мы понимаем, что а, наступили холода, осень. Это стресс для организма. А, сам организм не совсем понимает, что вообще ему нужно. А тут диеты, еще и хотят худеть. А это же по опасности ведет определенно, правда, нет? Ну, организм не понимает, что ему нужно в первую осень. У ребенка первого года жизни. Для кого осень первая? Уже вторая-третья осень, организм вполне понимает все смены. И вот я услышала, что речь в основном идет по поводу веса, что лето, mm. свадьбы, все включено. Наелись. Наелись. Да? Но не только в этом проблемы. Проблемы в том, что испортили кожу, пересушили кожу, пересушили волосы, порепались пятки. 40% только поправились, есть люди, которые остались в прекрасной форме. Есть ситуация, когда сменяется лето и ленивое утро на необходимость пойти на работу в школу, в институт. И э, обязательно нужно покушать раньше, потому что меня, как доктора, очень волнует упражнение кишечника. Говорю в прямом эфире, это проблема всех, и нужно до того, как выйти на работу в школу, освободиться. Еда очень в этом помогает. Ну и по поводу депрессии, которая свойственна украинцам, mm. это, конечно, притянуто за уши. Я не думаю, что мы самая депрессивная нация. Хотя нам, конечно, вот в началах пасмурных дней смена э, света. Конечно, треба можливо ми і не найдепресивніше, націю ми не дуже здорові. Ну так за статистикою. Як правильно, якщо ми говоримо про дієту, розпочинати її, якщо про обмеження йдеться, не про здоровий спосіб харчування, тому що хочеш, не хочеш, а жінки все ж таки вони дуже піклуються про свою струмкість, інколи нехтуючи здоров'ям. Угу. уж точно осень не предполагает монодиет. Вот я все время вспоминаю по поводу осени. Был такой очень наивный стих еще раннего Павла Тычины. Это был украинский символизм. И я каждого восени, восени э, пригадую. Э, осень така мила, така славна, осень матуси, їсти несе. Все пригадывают, мне кажется. Uh -huh. Там uh -huh. было борщик у горшику, э, э, кашка у жменці, скипка у пазурсти, э, грушки у фартушку. То есть, фактически... Лицо, осень. Вот фактически okay. перечислены, во-первых, все наши фрукты, овощи, они наши, натуральные. Это не привезенные без единой червей. Зараз сейчас про сезонность говорим, так? У нас, да. Мы сейчас говорим... И по поводу веса, и по поводу красоты, и по поводу иммунитета. Между прочим, впереди у нас вирусное время. Вот все эти фрукты, овощи, они сейчас максимально имеют витамины, микроэлементы, и все это работает на вес, на иммунитет. Витамины, микроэлементы, это прекрасно. Но тем не менее, холода э, сжимает наш организм, нам холодно, и энергию надо брать. Поэтому иногда очень хочется мяса, например, какого-нибудь энергетически, энергетически питательного чего-нибудь такого. Да? А тем не менее, люди садятся на такие монодиеты, как вот. Говорите И немного истощают себя. Тем не менее, у вас есть, например, сейчас какой-нибудь совет, как человека, дотычного до правильного здорового способа житья, может, может, может быть, у вас есть рецепт диеты, оптимальный рецепт для здорового человека? Конечно. Потому что если сейчас нас смотрят люди с плохими показателями здоровья, то лучше к доктору обратиться за советом. То, что касается здорового человека, сразу нужно понимать, монодиеты – это, ну, если только не влазишь в свадебное платье, на 5 дней похудей. Есть понятие разгрузочные дни и осенние продукты, вот то, что шла речь по поводу дыни, арбуза, монодиета, кстати, по поводу мяса, никто вас не ограничивает в мясе, главное, чтобы оно было разумно приготовленное, и это может быть и белая грудинка классическая, диетическая, то есть и белок красная. да? Э, не обязательно. Понятно. Я, например, в общем-то, считаю, что раздельное питание, если вы вот как мужчина, который хочет энерги энергию, Хочет no. мышцы, хочет все. Ну так кушайте мясо, кушайте белок, кушайте очень разумные растительные белки. Э, сейчас очень ну, много какие очень разумные растительные белки. Как правильно побудовать свой рацион в осени, для того, чтобы это было здоровое харчевание? Во-первых, все-таки это должно быть не два, не три, а пять раз. Это должно быть сбалансированное питание, то есть должно быть все, что присутствует. Желательно, чтобы это было в запеченном виде, чтобы это было, чтобы это были овощи гриль, чтобы это было запеченное мясо, чтобы это была рыба, чтобы это были по объему не очень большие, особенно, например, вот вам, вам нужно, чтобы хорошо ходила диафрагма, вам нельзя передать. Ну, по Мариночке видно, что она просто идеальная. Вы тоже, я думаю, близки к идеалу. То есть вам нужно, это правда нет? Ну, мне кажется, что Спасибо. Вот конечно, это. Спасибо, конечно, огромное для Ирина Владимировна, Но нет, проблема есть. Поэтому вот я отображаю вот эту часть людей, которые, вот, собственно говоря, и задают вопросы как пациенты. Вы знаете, э, сейчас есть такое интересное направление. Оно мне очень интересно, потому что, знаете, как в живописи, импрессионизм и Сальвадор Дали все смешано и непонятно, вот так есть смузи. То есть, вот если заходишь в интернет mm -hmm. и начинаешь смотреть все, что есть в холодильнике, и все, что тебе свойственно mm -hmm. по твоим вкусовым пристрастиям. Совершенно вроде бы несочетаемые продукты в блендере с особыми там пару советов по тому, чтобы это была правильная консистенция. И добавляется то, что это энергетика, есть элементы антидепрессантов, есть элементы э, фитоадаптогенов иммунных. И это очень хорошее спортивное питание одновременно и параллельно с этими смузи. То есть, например... Эм... Кто-то уже видел эти густые коктейли в блендере? Конечно. Вот, да, ну, например, интернет пестрит, например. Да, вот интернет пестрит, и там есть, ну, наверное, 100, можно для себя выбрать любимых 10. А параллельно рыба, мясо... И вы не мясо... Не для будь людины, не на проблемы с шлунком, в сюжете. Сфузия. А вот тут, вот тут правильная ситуация по поводу доктора. Есть вещи ограничительные. Например, человек склонен к метеоризму, человек склонен к расстройству стула, человек склонен к болям с пассическим животе, сахарный диабет, склонность к вот буквально эти несколько ситуаций требуют ограничения доктора. Ну и мы, конечно, подстраиваемся, говорим, какие предпочтительно фрукты. Сладкие, виноград, дыня, допустим, для диабетика не очень хорошо. Если... А -а -а. То, что касается разгрузочных диет, кстати, если человек с условием теком если беременные женщины, кстати, вот тоже ситуация такая. Осень, и что же делать? Вот полтора килограмма яблоки, 300 грамм нежирного творога, и никакой воды, и лежи в постельке и крутись. И вот совершенно без, без того, чтобы было чувство жажды, сходит до двух литров избыточной воды. Великолепная вещь. Великолепная в том выпадке, если вогнительство абсолютно нормально протекает, и женщина обстаживается у ликера, правильно? Вот именно даже когда ненормально ну, конечно, в любом случае ага. совет доктора, но именно когда ненормально протекает, когда женщина перебирает за счет воды, когда есть отечность, когда есть ножки, это является ну, рекомендацией раз в неделю. Ты а же за двух, когда вагитно. Так тут же все есть. Тут же в яблоке все есть: пектины, витамины, углеводы, но не вода. Очищать сытость. Яблоко, например. Да, вы говорите, все есть, организм не чувствует этого, посылает мозг сигнал, хочу еще, хочу еще, хочу еще. Ни одна беременная женщина не жалась, и вы не были беременной женщиной. Женщины очень довольны. Я предположил. <с> <Владимира> Совершенно чудесное ощущение, легкое, хорошее, сытое, и главное на следующий день легкость. Это, кстати, имеет отношение к людям О. с избыточным весом, с задержкой, когда утром под глазами да. есть отечность, когда личико постозное, ручки постозные. Ну, и класс. еще много воды пьем летом, потому что... Потому что жарко, сколько жидкости выпивать в осенний период, в холодный период, и как себя заставить, что пить? Ну, есть люди-верблюды. Вот я, например, для меня вода это просто отрава. Но я понимаю, Боже. что нужно пить 2 литра. Я их не буду пить в ближайшие равно, 10 в лет. Но я точно знаю, утром, когда просыпается человек, пока начал мыть зубки, или э, всем своим нужно поставить водичку, желательно э, такую теплую для детей, прохладную и быстрыми глотками ее выпить, чтобы к моменту выхода уже реализовались все естественные моменты. Ой, спасибо. Это, и ты сгадала, и далее сгадала. такие творческие подходы у нашего лекаря. Ой, так але приятно зараз усім було, хочеться да? сказати про те, що все ж таки, якщо ви починаєте якусь дієту, особливо муну, як сказала right. ліна володимирівна бережна лікар-терапевт, звертайтесь до лікаря і ви маєте бути обов'язково здоровими, Чого вам всім бажаємо. І в холодний період времени обов'язково їжте полезну пищу, питательну, но не жирну, як можна частіше, але не великими порціями, після 6 не їдимо, п'ємо водичку вино? і віно. хорошо. Спасибо вам огромное за приятную встречу.